Вы слушаете радио «Минская волна». Далее на Минской волне еженедельная радиовикторина совместно с Минским областным управлением МЧС, где вы узнаете о простых действиях, как уберечь себя, окружающих или свое имущество от огня и других опасностей. Да, друзья мои, с вами играем в традиционную пятничную викторину, но сперва важная информация о том, что на дворе последний месяц лета. А это значит, что на полях вовсю кипит работа по уборке урожая. Для каждого руководителя и работника хозяйства это горячая пора. Но не менее ответственно к этому периоду подходят и спасатели. Работники МЧС проводят мероприятия, направленные на предупреждение пожаров в местах уборки, переработки и хранения зерна. Специалисты призывают всех нас быть предельно осторожными, не выбрасывать сигареты и окурки из окон автомобилей, не оставлять осколков бутылок, не допускать курения в полях, а работников, задействованных в уборочных компаниях, соблюдать все требования в области пожарной безопасности. Также работники МЧС обращают внимание на соблюдение правил безопасности в лесах. Во многих районах области введен запрет или ограничение на посещение лесов. Оперативно отслеживать информацию по вашему району вы можете в мобильном приложении МЧС или на сайте ведомства. Спасатели напоминают, если вы стали свидетелем пожара, сообщите информацию в МЧС по телефону 101 или 112. Ну а теперь, собственно, сам вопрос. Ждем СМС с ответами с ваших мобильных телефонов на короткий номер 9704. Услуга платная. Стоимость услуги и все подробности на официальном сайте радио mvradio.by. Итак, вопрос. Продолжите поговорку. Когда вспыхнул пожар, поздно копать. Варианты ответов. А. Траншею. Б. Колодец. В. Окоп. Еще раз напомню вопрос. Когда вспыхнул пожар, поздно копать. А. Траншею. Б. Колодец. В. Окоп. Победителю, то есть тому, кто первый отправит правильный ответ, достанется огнетушитель. Вот так вот, друзья мои. Всем желаю удачи и будьте на волне. Вы на Минской волне, и это еженедельная радиовикторина совместно с Минским областным управлением МЧС о простых действиях, как уберечь себя, окружающих или свое имущество от огня и других опасностей. Итак, друзья мои, определился у нас победитель. Напомню, был вопрос, когда вспыхнул пожар, поздно копать, и варианты ответов: траншею, колодец или окоп. Правильный ответ, конечно же, колодец. Поздравляю всех, кто ответил верно, но, кстати, не все знают продолжение этой поговорки. Первым у нас сегодня является абонент, последняя цифра номера 2658. Уважаемый абонент, мы вас поздравляем. Вам достается огнетушитель, с вами обязательно свяжутся и расскажут, как забрать свой подарок. Друзья мои, всем остальным огромное спасибо. Ни в коем случае не прощаюсь. Услышимся в следующем часе на Минской волне. Меня зовут Василий Данилов. Всем яркой пятницы. Будьте с нами. Всем привет! С вами Алексей Хлестов. Каждый раз, выходя из дома, я выключаю все электроприборы. Ведь оставлять их в сети пожароопасно, в том числе в режиме ожидания. Я забочусь о безопасности. МЧС напоминает: ваша безопасность в ваших руках. Минская волна.